Один из атрибутов фрезерного станка в профессиональной столярной мастерской – это различного рода прижимы. Прижимы для фрезерного станка. В любительской столярной мастерской прижимы для фрезерного стола тоже постепенно появляются, как заводские, так и самодельные. И об одной из конструкций прижимов для фрезерного стола – это небольшой видеорассказ. Здравствуйте, меня зовут Юрий, и я рад вас всех приветствовать. Основным активным элементом этого прижима является обычная щетка с деревянным основанием и жесткой, достаточно короткой щетиной. Это не обувная щетка, а скорее хозяйственная, для уборки. Она продавалась вот с таким кронштейном, в который ввинчивалась ручка. Прижимы 2. Щетки вертикального прижима привернут саморезами брусок, за который прижим крепится к параллельному упору с рубцинами. Я это чуть позже покажу. Щетка горизонтального прижима также саморезами прикручена к фанерной пластине и тоже крепится с рубцинами к столешнице. Как работают оба этих прибора в паре, я показывал в самом первом видеоролике на этом канале про изготовление решетки для декоративной беседки, работу почти годовой давности. Ссылка на этот ролик вот здесь, справа вверху, и я приглашаю вас его посмотреть. А здесь я хотел бы показать применение верхнего прижима при фрезеровании филенок для мебельного фасада. В мой предыдущий ролик про изготовление столяром-любителем мебельных филенчатых фасадов эти кадры не попали. Но о прижимах я тогда упоминал, и вот сейчас я их покажу. К тому же, это достаточно удобная форма видеоответа на вопросы, которые вы, уважаемые зрители, задаете мне в комментариях. Мне такой формат очень нравится, а вам? Пишите вопросы в комментах, буду писать видео и отвечать. Основное предназначение таких приспособлений – это плотное прижатие фрезеруемой заготовки к поверхности стола или к боковому упору. В тех случаях, когда либо заготовка достаточно тонкая и гибкая, либо съем материала достаточно большой, и фреза стремится отжать заготовку от стола либо от упора. У меня пока нет классических прижимов в форме гребенки, и сравнить их с данной конструкцией я не могу, но при этом я вижу как минимум два преимущества. Первое. Ширина щеток и длина щетины позволяют не перенастраивать высоту крепления прижима при перевороте филенки. Второе. Обратите внимание на выброс опилок, точнее его отсутствие. При фрезеровании без прижимов, что как раз и было показано в предыдущем ролике, ссылка на который вверху справа, стружка летела во все стороны. Здесь же стружка отбивается от щетки и летит прямо в пылесос, который все это проглатывает. Намного приятнее работать. Вот такой опыт. Может быть, кому-то пригодится. Кстати, одно очень важное требование к конструкции. При изготовлении кромка щетки обязательно должна быть очень точно в одном уровне с гранью бруска или плоскостью фанерной пластины. Это нужно для того, чтобы когда приспособление в собранном состоянии убирается на хранение, например на стену, брусок и пластина должны быть в одной плоскости, чтобы приспособление плотно прижималось к стене, не оттопыривалось, а значит занимало меньше места. Спасибо, что посмотрели и оценили комментариями это видео. До свидания, до следующей встречи на канале.